Всем привет, ребятки! Вы находитесь на канале Александра 2014, и сегодня мы с вами продолжаем играть в игру Волкмастер. Я тут немножко поиграл, потому что я хотел тут разведать, что где. И, в общем, я тут открыл нового персонажа, вот такой будильник, уже костюмчик на него прикупил. И еще я в соревнованиях не участвовал, и в этом классическом тоже. Что это? Ежедневное испытание 2. Да, здесь нужно в общем, да, тут надо смотреть рекламу и проходить испытания. Да, ничего нового тут, в принципе, не появилось. У нас разве что появилась вот такая новая локация и мельница. Мельница там на одной из локаций село. В общем, сейчас я вам все покажу и расскажу. Давайте мы сначала ежедневное испытание пройдем. Ну что, ребятки, я посмотрел рекламу и погнали проходить ежедневные испытания. Я сейчас играю за будильника, вот, да. Ох ты ж, у нас тут время еще идет. Кошмар. Будильник, давай быстрее, иди. Так, и чё? Ага. Вот уже финиш, здесь нас свинья и козел. Они нас швыряют, не швыряют, а подкидывают. Ладно. Так, и чё? Погнали отсюда. Так, чё, да, мы прошли испытание. Погнали теперь в это. Ну что ж, погнали играть во второе ежедневное испытание. Перемещайся, прыгай. Ох ты ж! Не, это реально трудно. А как? Оп. Как это проходить? Не, это вообще жесть какая-то. Я не понимаю. Фух. Ну вот и как? Я обратно прыгаю. Зачем? Я понял. Будильник тикает. Так прикольно. Вот так вот надо, да? Все, я все понял. Попыток будет, конечно, много, но ничего. Прыгай, чувак! Ну, хоть перепрыгнул. Слишком. Погнали. Не. Да что ж такое-то, а? Вот давай, вот тут прыгай. Блин, это загрузка сообщений. Ай! Реклама! Ну ладно, я досмотрю и включусь. Ну все, я посмотрел неожиданную рекламу, конечно. Непонятно только откуда и зачем. Да, кстати, ребятки, здесь чтобы не было рекламы, потому что в отзывах было написано, что много рекламы, просто выключаете интернет и все. Вот давайте я сейчас выключу. Ну что ж, я выключил интернет, погнали будильник, и теперь рекламы у меня не будет. Погнали. Нет. Короче, я выхожу отсюда, но это невозможно. Вы что? Как это проходить? Вот тут я побил свой рекорд. Но только что мне за это? Медальки типа. 35 медалек. Ну, ладно. Что у нас? Ой, у нас же выбор соревнования появился. Ладно, я потом как-нибудь.
Вот, допустим, сейчас. Давайте классические испытания. Боязнь высоты. Да. Я открыл его в прошлой серии. Ну, для вас прошлое, для меня позапрошлое. Эх. А чё она так называется, боязнь высоты? Ну то, что вот эти штуки, да. Это, да чё такое? Откуда взялась реклама? Я же интернет выключил. Так. Да прыгать же ж надо было. Вы, кстати, знаете, что будильник наш вот так вот тикает? Тик-так. Это не пиранья сейчас. Так, который раз? Во второй. Давай. Попрыгала, молодец. Прыгай! Ну и чё? Мне либо вперед, не вперед и не назад. Ну все. Давай, будильник. Тикай в правильную сторону. Слава богу, я стал нормально. А, и это все? Нас он хвалит. Испытание пройдено! Ура! Как же я рад. Так, и чё? Голландский кошмар. Угу. Воскресная прогулка. Чё в себе? А следующее у нас за 20. А у меня сейчас за 20 уже будет. Ладно, погнали. Оп, а вот здесь же мы скользить сейчас будем. Стоять. Оп. Кто это такой там в мусорке? А! Отцепись! Чё тебе от меня надо? Это суров какой-то, я не знаю. Мы его просто донесли до контрольной точки. Снеговик! А снеговик на нас нападает, ребятки. И чё, и как мне? Апчи! О, я теперь понял. Так, я убрать рекламу, да. Платить, скорее всего, надо, да. Я не понимаю, откуда у меня... Мы снеговика убили. Эпчи! А как нам-то надо листать-то, а? Нам надо после этого снеговика как-то... Ну вот он чихает, да, и чё? И я падаю. Он почему-то до нас бежит и чихает еще. Опа! Вот сейчас вообще так нормальненько. Вот он, финиш. Нас хвалят. Спасибо. 50 монет. Ну, у меня интернет отключен. Сорян. Тропа 19. Если, я надеюсь, сейчас опять этот снеговик не вылезет. А она что, до конца, что ли, доезжала? Оп. Ну, я дотронулся же. Я, в общем, рано нажала, ребятки. А чё, так никак, да? Нужно на ледышку обязательно встать. Черт.
Давай, погнали. Опа, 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 па. Есть, до чекпоинта доели. А здесь у нас бензопилы. Ну да, слава богу, что у нас тут чекпоинт. Да что ж такое-то? Оп, оп. Бензопила это опасная, надо ждать. Вот все, вот сейчас вот отойдем. О, да, у нас тут знаки восклицания. Ветка шо обломится. Это удобно. Так. Эх! Нет, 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 только не тони, чувак! Вставай на ноги! Эх, там же финиш уже был. У нас водные путешествия какие-то. По ледышках. Да что такое? Я нормально встать не могу. Понятно. Ну все, это хана. Надо вот такие маленькие шажки. Не, даже маленькие тут не помогут. Я от воды не могу отпружинить. Печально. А-а-а! Ладно. Да все же нормально получалось. Ну чё ты ногу не ставишь-то, ну? Ой, снеговик. Снеговик, будильник. Точно вот то, что будильник. Капец вообще. Господи. Чё он за... О, вот что вот это вот было такое? Так, а для нас там нам сейчас... Не упасть, блин! Меня достало уже это водное прохождение. Оп. Да черт! Сколько можно уже? Ты чё, издеваешься надо мной, что ли? Ой, господи. Буду проходить. Во! Ну чё ты не встаёшь-то? Вот это, шо, ну вот это будильник, ты действительно можешь уже. Вот действительно шо, тупой как будильник. Ну, понятно. Короче, если сейчас не получится, то я ставлю на паузу и буду проходить. Ну это, ребятки, вы видите, жестко. Все, я ставлю на паузу. Ура, ребятки, я прошел это все. Ой, господи, тропа пройдена. Открытое испытание голландский кошмар. Ну давайте вот мы сейчас его и пройдем. Так, вот, голландский кошмар. Голландский кошмар. Да, ребятки, вот эта мельница, про которую я вам говорил, и она такая, ну, непростая. Действительно кошмар, там еще вторая мельница стоит вообще. Давай, ну надо же было же. Ух ты ж, а неплохо я стал. Ну, я ж перепрыгнул, вы видели? Это у меня впервые такое, что
Я мельницу прошел вообще. Понятно. Никто мне не поможет. Никакая мельница. Оп, ну куда же ты же не ту же сторону пошел? Понятно. О, вот сюда сейчас. Облокотились. Эх, не облокотились. Но все-таки я должен пройти это испытание. Это ж как же ж, это же ж. Непройденное испытание, это все равно, что кот не кормленный мышей. Вот я вступил, но я зачем-то прыгнул. Я сам не знаю зачем. Чё ж ты падаешь-то, а? Стрелочник. Оп, вот сейчас я это зря сделал. Тут уже моя вина, что я вступил. Оп. Надо ж было прыгать, а ты не прыгнул. Будильник ты. Штырь, действительно. Вот такой штырь вообще. Но я на вторую перепрыгнул, конечно. Но не перепрыгнул. Оп, я вот почти дотронулся. У меня ж... Что мне костюм дает вообще? Каска это? Куда? Я понял. Там надо прыгать. Это не голландский кошмар, это мельнический кошмар. Не-не-не-не, вставай. Ну хотя бы так. Не, ну чё, нормально так запрыгнули. А вот сейчас ненормально, мы прям встали вообще. А хотя, в принципе... Нет. Надо было, короче, надо все быстро делать. Я все понял. Давай, вставай. Оп. Надо зад сдавать. Зад это тормоз, а вперед это действие. Ну, я-то почти на третий запрыгнул. Кошмар вообще, кошмарищный. Вот вроде первое колесо я прохожу нормально вообще. Уже. Ну вот это я зря сделал. Не надо было вступать. Вот опять, вот я зря прыгнул. Вот я второе колесо прошел. Просто нога моя там застряла. Точнее, у меня ж даже нет уж ног. У меня ж будильник умеет ходить. Он просто издевается надо мной. Мельница. Вот давай, вперед. Только вперед. Эх. Оп, опа. Давай. Чё давай-то? Давай падать. Не, я сейчас поставлю на паузу уже. Я это чувствую. Это же жесть какая. В принципе, у меня-то есть талант, но у меня его нет. Ладно, я ставлю на паузу, ребятки. Вы меня увидите через 1 секунду, а я вас, наверное, через минут 10, а то и больше. Ребята, господи, я
50 минут это прошел недоразумение, господи. Слава богу, испытание пройдено. Ну, кошмар, я согласен, а вот голландский вообще не в тему. Господи, это какая-то жесть вообще. Давайте 20-ю тропу пройдем. Ай, там уже бессмысленно. Эх. Оп, эх. И чё? Пошли, давайте дохлюпаем, дотёпаем, называйте это как хотите. Оп, оп. Контрольная точка. Давай. Погнали. Ох ты ж. Ну все, спасибо за проезд, потом заплачу. Ящики с огурцами. Ну да. На них мы, собственно говоря, и свалились. Опа! Ты что? Как же тебе не стыдно-то, огурец? Давай! Вот так, отлично. Финиш! Тропа пройдена. Окей. Ну, что это нравится? Не, позже. Простите, но... Ой, не надо. Ух, ну что ж, ребятки, на этом сегодня все. Вот такой видосик получился. Если вам понравилось видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ну а с вами был Александр 2014. Всем пока-пока.